Всем привет! Я печник Белорусского печного общества Владимир Кузин. В печном деле я с 2010 года. Спектр моих знаний и умений достаточно широк, от традиционного печного ремесла до современных технологий в этой области. Являюсь руководителем собственного проекта Кузин Бай. Занимаемся производством и возведением каминов, уличных барбекю-комплексов, печей, дымоходов. Как руководитель и как специалист являюсь сторонником надежных конструктивных решений, качественных материалов и такого же исполнения работы. Больше всего в работе ценю профессионализм и время.